Ребят, я пришла сейчас, привет всем. Я пришла сейчас на первый этаж и хочу вам показать, как я буду сейчас растапливать камин. В Леруа купленный камин был. Вот. Видите, со стеклянной дверкой, тут металлическая рама. Вот. Сверху и снизу я регулирую подачу воздуха. И обшит он вот таким порталом из плитки. Вот. Что я делаю? Вот намятые бумаги моей дочкой сюда. От яиц. Вот коробочки я сюда тоже привезла из дома. И вот в том году Собянин пенсионерам развозили по дешевой цене мокрые, колотые, смешанный лес. Вот. Ну, 3 куба нам завезли. Вот. И я, конечно, вот по толстом году, это 30 ноября было, почти год назад. Вот. Но это бесполезно было. Вот они лежат с того года. Вот такие были. Вот, колотые. По, ну, приблизительно 35 сантиметров. Как бы в печку они мою тут до 50 ходят. Вот. Ну, много было вот тут и осины. Это березовые. Вот. Осина, береза и были, конечно, ну, смешанный, короче, лес был. Вот. И мне, короче, оно как мне, вот это оно закоптило мне вот с того года. Вот. То есть было мокрое, вообще не поддерживало горение. Вот. Ну, как бы у меня было в запасе, вот, поэтому вот, как бы вот в том году я приехала сюда вот на неделю. Мне одна баба позвонила, говорит, ну, по поводу ремонта. С соседней улицы. Я просто уже до вас тут начинала все это делать. Потом думаю, камеру, как раз камеру проверим. Вот я снимаю очень в темном, получается, у меня очень темная картинка. И тут уже тлела бумага. Вон дочка моя идет. Вот. Сейчас подложила, вот крест-накрест, ну, вот такой. Мы знаем, чтобы воздух тут поступал. Тут мне сюда вот этот поддончик у меня сыпется остатки. Я очищаю их. Сильнее дергай. Вот, ребят, видите, вот закрыла поддув. И вот так открываю. Мне надо, чтобы сейчас горение поддержалось за счет обогащенной кислородом. Бумаги горят, а бревно еще не поддерживает горение. Вот. Вот заслонка, ребят, вот тут вот она. То есть первый метр идет тут металлическая нержавеющая труба. А дальше идут, вернее, у меня 2 метра получилось, чтобы они тепло отдавали. Вот 2 металла, а дальше идет уже вверх, узел уже идет вверх и через крышу сэндвича. У меня, по-моему, 125-й. Вот. Ну и узлы вот эти, которые проходные между межэтажными перекрытиями. Я помню, вот, ну, короче, я покупала в Леруа вот всю эту конструкцию. И козыри такой защитный, чтобы вода не поступала обратно. Когда первые бревна, ребят, надо класть, чтобы на них была кора. Когда есть кора, она поддерживает хорошо горение. Вот, меня мой отец учил. Раньше всегда у меня отец это растапливал. Вот. Ну, а теперь отца нету, растапливаю сама. В принципе, у меня все получается, все хорошо. Привет отцу на небо. За то, что он меня многому научил, мужскому. И я себя не теряюсь в таких ситуациях, никого на помощь я не зову, я справляюсь сама. Потому что муженек мой застрял дома, вот, всего накупил, и для рыбалочки, и для всего, и, короче, сидит дома, на этом и мне только теоретическую часть преподает, как замок пилить, чтобы в личинку у меня вот у меня дверь это не закрывалась. Когда мы уезжали той осенью,
Дверь у меня внутренняя была открыта. Дверь перекосилась, металлическая, и не входили эти штыри, стукали об эту планку. Ну, это, шарошку купила, и приехала уже с шарошкой второй раз потом. Вот, и высверливала шарошкой я отверстие. Ну, все нормально, дверь закрывается металлическая. В общем, толку от нее никакого, от этой металлической двери, ребят. Вот, она была китайская, ну и есть китайская. Вот. Ну, как бы, вроде как для наружных работ была дверь. Но промерзает она. Ребята мне ее и пеной как бы запенивали коробку. Вот. Ну, я ее утеплила с внутренней стороны. С изоляцией у меня было. У одних там делали ремонт, они мне кусок отдали. На дверь мне хватило с одной стороны сантиметровой ширины теплоизол. Вот, с фольгой. Вот. Ну, мне бы еще вот снаружи было, где бы сделать ремонт, чтобы еще снаружи было вот это пришпандорить на дверь. И коробку, конечно, надо бы обклеить. Ну, чтобы не выхолаживалась. Терраса холодная. Как мне ее не утепляли, я ее в пятнашку. Вот. Летом в ней жарко, зимой в ней холодно. Конечно, как предбанник, она, ну, бережет выход тепла из помещения. Вот. Но как бы не очень комфортно. В доме было вот летом прохладно, а зимой тепло. Вот. В терраске я такую сказать не могу. Ну, мне там тоже насуропили эти строители, мальчишки. Ну, они молодые были, видать, учились. Вот. Взяли, стены подвели на пол наготовый. Пол перекорежил у меня, он домиком стал. Мы с отцом выдергивали там планку одну, чтобы хотя бы они вровень ставили, ну, в относительно ровень, потому что на блоках у меня дом стоит. На один угол постоянно выпучивают. Вон та дверь, вот у меня вот, ну, дверь не закрывается. Ну, как бы я, ну, конечно, не очень приятно, но а что делать? Фундамента у меня тут нет нормального, на блоках стоит. А почва, ну, гуляет. Вот. Ну, вот кора занялась. Видите, вот, ребят, из-под яиц лапки из дома я привезла, полный мешок. Брала вот за лето. За лето, может, за весну даже. Не выкидывала. Сейчас разгорится, мне сырники надо сделать и в баню идти. Никак водопровод не отключу, никак до бани не дойду. Так, ребят, я тут в YouTube почитала, надо набрать мне 1000 подписчиков и 4000 часов. Тогда можно и монетизацию включать, и какие-то с вами прямые эфиры вести. У меня по часам нормально, 2700 часов просмотра. Вот. А по подписчикам, ну, в районе 500 человек, но как я приезжаю на дачу, это я уже определила. Вот. Но мне подписаны, видать, строители, им моя дача не нужна. Вот, сразу народ, ну, как бы уходит. Не как бы, а точно. Вот. Ну ладно, на следующей неделе я уже в среду выхожу, сегодня воскресенье. Вот. Так что я сниму вам. Ну там опять вот к Николаю, у которого, помните, была протечка-то 1 сентября. Горячий это кран сорвал у него с полотенцесушителя. Где Жек-то виноват вроде как. Вот. Там получилось как, что я ушла, потому что ему некогда дальше уже было переселяться. То есть вот 2 комнаты, коридорчик маленький я сделала ему, вот, но там не было пола. То есть вот он мне написал вчера, что кварцвиниловую плитку ему вроде как ламинат положили. Вот. Порог он купил еще при мне с переходом. Вот. Ну вот, и я пойду сейчас в комнату номер 3.
Но там она хорошая, она у него не пострадала в предыдущих. Ну там пол пострадал в предыдущем, 3 года назад от чужой стиральной машины. Вот. Там переклейка, перекраска, и ему пол надо будет обработать, потому что на пол вода пролилась еще тогда со стиральной машины. Пол он не менял ни разу еще. Тут-то он, видите, как поменял пол, и через 5 дней рванула у него горячая вода. Вот. Там будет переклейка, перекраска потолков, все лампочки эти, все он поубирает мне в гипсокартоне. Так чисто визуально мы посмотрели, как бы в хорошем состоянии та комната у него. Вот. Но у него там шкаф 10-летней давности. Вот. Короче, ему будут его разбирать. Шкаф он был готовый, но он отличный, ребят, как гардеробная там система. Но его будут разбирать и уносить готовые, видать, эти комнаты. Потому что он хочет там пол обработать. Так, ну вроде все, горение, ребят, начало поддерживаться у меня. Буду надеяться, все хорошо будет. Так, сейчас пойду сырники приготовлю. И надо идти мне в баню. Еще из бани вам покажу, как я буду там отключать эти шланг. Ну, у меня входной шланг у меня насос с лягушкой. Вот, один уже вышел из строя, сейчас второй этот калибр я покупала в том году. Вот, 750 ватт. Вот. Но чем он нравится, он не разбивает кольца. Вот, то есть и малошумный он. Ребят, у меня никак это горение будет. Это неправильно. Ну вот, и значит это, насос я даже не вытаскиваю из колодца. Вот, ни зимой, ни летом. Может, надо вытащить, не знаю. Вот. Ну и все, по гибкому шлангу, по армированному дюймовому, на 3/4 заходит, и потом на 1/2 там металлопластиковые трубы. Вот, мне надо их раскрутить, и варистон заходит, и выходит. И вот 2 вентиля, входящий и выходящий, я откручу, солью, и смеситель надо снять. Я в том году, видите, в смесителе вода у меня осталась, и смеситель потек. Гарантия 5 лет. Я им пользовалась, может, раз 10. Из фильтра надо будет грубой очистки тоже воду слить. Ну, покажу вам, чем я там буду заниматься в банке. Так, все, ребятки, пойду сейчас сырнички делать и в баньку. Давайте, до встречи, пока.